есть люди, которые оставили для нас эти знания, по ним руководствоваться. Расскажите все о тарикате. Все о тарикате сегодня как можно рассказать? По вашему мнению, как можно наставить человека на истинный путь, чтобы он совершал намаз хотя бы? Во-первых, наука тасауф, это наука, если так проще говорить, это та наука, вы знаете, никакой науки в период пророков, в период сподвижников, обозначенной отдельной науки под отдельным названием не было. Все науки, они позднее появились. Когда та или иная область из жизни, из обихода мусульман начала утрачиваться, какие-то люди стали поднимать какую-то... Ислам – это много областей. Ислам состоит из многих областей. Там Коран, хадис, шариа, сулук, поведение, язык. И постепенно со второго, с третьего столетия появились люди, которые стали призывать, которые стали вносить определенную систему в ту или иную область, закладывая основу той или иной науки. Поэтому появилась наука тафсира. Стало изучение арабского языка фарзу кифаятам. Фарзу кифаятам стало обязательным. Если, например, в Дагестане не будет человека, знающего арабский язык, весь Дагестан будет грешным перед Всевышним Аллахом. Потому что без знания арабского языка знать религию ислам нам невозможно, поэтому стало обязательным изучение арабского языка. Поэтому мусульманские ученые составили науку арабского языка, составили науку толкования. Появились, и в каждой из этой области появились имамы, которые продвигали, которые распространяли эту область знаний. Точно так же, когда после второго столетия, после третьего столетия в ислам пришла мирская роскошь, которой не было до этого, когда география мусульман расширилась, в руки мусульман стали переходить дворцы, золото, серебро, богатство, власть, появилась такая болезнь, порочная душевная болезнь, алчность, любовь к мирскому. И тогда стали люди, которые говорят, появились люди, которые, нет, сподвижники так не жили. Сподвижники были скромны, были простыми, они, в душе у них не было дунья. И вот так, хотя этот суфизм, то есть суть того, что называют сегодня суфизмом, эта суть, она в сердцах, в поведении, в быту каждого сподвижника находилась. И тогда лишь названием стали выделять это понятие и стали призывать к борьбе с душевными пороками. И сегодня ни один из великих имамов, алимов, людей, которые из уляма ахлю сунны валь джамаа, нет ни одного человека, ни одного алима, который может брать на себя смелость перечеркнуть суфизм. Тот же Ибн Таймия возьмите. Те же других имамов, алимов возьмите. Никто этого не делает. Потому что есть такие люди, которые говорят, которые пытаются приписать невежество невежд и грехи грешников к суфизму. Точно так же, как к суфизму ошибки мурида не относятся, точно так же, как ошибки наши. Если, например, кафир посмотрит на поведение мусульман, он только отдалится сегодня от ислама. От большинства поведения мусульман, как они себя сегодня ведут. И естественно, это же к исламу никакого отношения не имеет. Поэтому нельзя эти вещи путать. Ислам чист, наука тасауфа, это наука, которая, если читать труды Джунайдуль Багдади, имамов тасауфа, это наука, которая твердо построена на основе Корана и хадиса. И не надо, хватит заканчивать и приписывать всякие глупости суфизму. Это несправедливо. Если вы хотим говорить о суфизме, на источниках читайте, узнавайте из источников. Если суфизм к этому не призывает, скажите, это то, что ты делаешь, это не тарикат. Это твой амал, это твоя ошибка. Вот в чем наша проблема. Сегодня все цепляются, ковыряются вокруг каких-то названий. Маулид сказали, маулида же не было во время. А что же такое ты подразумеваешь под маулидом? Если я организовываю такое мероприятие, приглашаю своих братьев, знакомых, друзей, я их, во-первых, угощаю, потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, в раю есть дома, юра захиру батинуха мин захириха, ва захируха мин батиниха. Лиман, я Расуль Аллах спросили, есть дворцы в раю специальные, особые для
из драгоценных камней. Они вроде прозрачные, так описал посланник Аллаха. И кому они принадлежат, сказали? Он сказал, лиман ат'амат таам, тем людям, которые угощают людей. Я из этих соображений всегда стараюсь приглашать домой и угощать. Я, во-первых, угощаю с этих соображений. Я, во-вторых, предпочту рассказывать о пророке, саллаллаху алейхи вассаляма. Пусть это будет стихотворно. Разве при пророке в стихах не воспевали посланника Аллаха? Воспевали. И это такое вот мероприятие, как хотите его называть, надо говорить не о названиях, надо говорить, что под названием. Если то, что под этими названиями кто-то путает с нешариатскими действиями, надо это запретить. Если там кто-то допускает чрезмерный исраф, скажите, ты делаешь исраф. Если кто-то там делает ихтилят, то есть мужчин, женщин вместе собирает, делает маулид, и женщин заставляет там незакрытых, непокрытых выносить еду перед мужчинами, это не только в день маулида харам, это ему в каждый день харам. Об этом скажите отдельно. Если человек соблюдает нормы шариата, приглашает братьев, угощает их и слушают они произведения о пророке, здесь с точки зрения шариата не к чему придраться. И споры должны быть только, то есть замечания должны быть объективными. Если делается объективное замечание, то к этим замечаниям надо прислушиваться, от кого бы они ни исходили. Если человеку все равно, что бы там ни было, маулид, это бид'a, надо же разобраться, почему это, что там бид'a, что не бид'a. Так пора нам быть объективными в обвинениях в адрес друг друга. Если нет, все время жить с добрым мнением друг о друге. Не всегда, вот что у нас сегодня плохо. Мы тут же торопимся о человеке думать плохо. Презумпция невиновности, презумпция хорошего му'мина, право это у каждого. Поэтому без права, без основания никого нельзя обвинять.